Замок возвысился из ниоткуда, среди виноградников явился мне чудом, как символ старинной эпохи, куда на пару столетий назад унеслась я в мыслях своих и вообразила те времена, где благородство царило. Смелые рыцари были тогда, отвага и честь за собой их звала, а мощные стены у замка, как крепость, людей защищали от разных невзгод, и тайны внутри себя сохраняя, давали судьбе свой поворот. Искусство картин тогда процветало, и много талантов нам передало то время величия и рассвета, что мы вспоминаем многие лета.